Всем здорова, с вами Вова, компания Электроника России. У нас сегодня пришли самые долгожданные. Это стереопара от компании Электроник, модель 2006. Две штуки, они сейчас по супер цене. Если вы их ждали, звоните по номеру телефона, который на щите, или Viber, WhatsApp пишите, который всплывает на экране по этим контактам. А конкретно эта пара уже продана, едет в город Орел для Александра Сергеевича. Александр Сергеевич, привет, как получите, обязательно отпишитесь. Также Александру дарим Bluetooth наушники от компании Away и Popit. Этого ролика будет два варианта. На YouTube с Лепсом, на Яндекс.Дзене с группой KISS. Группу KISS не могу включать на YouTube, потому что ролик заблокирует. А теперь распакую данную модель, включим и затестим. Полный обзор будет также прикреплен в описании. Погнали! Ну что, друзья, я их распаковал. В комплект поставки входит два радиомикрофона для караоке, AUX кабель, пульт дистанционного управления, акустический кабель 2 метра и инструкция на русском языке. Итак, на панели у нас экстра бас, усиление низов, управление басом на микрофон, управление высокими на микрофон, эхо на микрофон и дилей. Общая громкость акустики, громкость микрофонов, мод переключения режимов, переключение треков и play-пауза. Включение-выключение акустической системы, SD разъем, USB разъем. Два проводных микрофона можно дополнительно подключить и вчетвером петь караоке. Два беспроводных идут уже в комплекте. Спереди 4 динамика по 12 дюймов, это по 30 сантиметров, и у каждой колонки стоит по твиттеру. Питание от сети 220 вольт, соединяется между собой акустическим кабелем. Кабель жидковат, можно и получше поставить. Есть FM-антенна для радио и AUX вход. Тут же выключение, включение подсветки на каждую колонку, она своя. По 4 фазы инвертора сзади идет. По бокам ручки для транспортировки, корпус МДФ. Друзья, ну что, с панелью управления мы ознакомились, знаем, что у акустики 4 динамика по 12 дюймов, мощность на каждую колонку по 120 Вт. Это версия YouTube. На YouTube версии мы включаем Григория Лепса. Погнали, отключаю петличный микрофон. Друзья, включаю Лепса на Электроник 2006, а Яндекс.Версию с группой KISS можно посмотреть по этой ссылке, а также она будет в описании. Пошла. Звездной поступью цариц, слов и чувств простота у небесного моста раскидала перья птиц. Не забудутся никем праздник губ, обиды глаз. Забери меня в свой плен, эту линию колен целовать последний раз. Только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном. Тихо
И если трек вам понравился, вы можете взять беспроводные микрофоны, которые идут уже в комплекте, и в процессе песни начать подпевать. Или с самого начала в режиме караоке. Друзья, ну что, вот так вот здорово звучали эти стереоколонки Electronic 2006. Конкретно этим изопаком отправляем Александру в город Орел. Напишите обязательно, как вам понравилось по звучанию. На них отзвучал у нас Григорий Лепс и группа KISS. Зависит от того, на каком канале вы смотрите. Если вы посмотрели с Лепсом, то переходите в описание или жмите на эту ссылку и смотрите на Яндекс.Дзен с группой KISS. Если вы посмотрели на Яндекс.Дзен с группой KISS, переходите в описание, жмите ссылку на YouTube и смотрите на YouTube с Лепсом. Купить можно колонку по номеру телефона, который на щите, по контактам Viber, WhatsApp, который всплывает на экране. Я вам пришлю прямую ссылку на товар и там же проконсультирую. Если вы посмотрели оба ролика, напишите в комментариях, что вам больше понравилось, KISS или Лепс на данных колонках. Смотрите обязательно в наушниках, звук шикарный, бас мягкий, очень громкая и хорошо себя зарекомендовавшая акустическая система. А на сегодня у меня все, с вами был Владимир, пока-пока.